саладушки. Ты меня плохо знаешь. Так дай мне узнать тебя, черт подери. Оу, спойлеры. Я встал на целый сезон. Ого, Рик! Поверить не могу, что мы околачиваемся в доме мистера Голденфольда. Это очень странно. Сейчас станет куда более странно, Морти. Пшеничные крекеры. Мне, пожалуйста, 2. О, я думаю, вам уже достаточно, сэр. Ты меня плохо знаешь. Итак, Морти, время действовать. Попрыгай. Да ну. Прекрати. Аллах Акбар! Мы берем самолет под свое управление. Будет как 11 сентября, если Морти Смит не будет получать пятерки по математике. Эй, я сказал, никому не двигаться, приятель. Я тебе не приятель, я Голденфольд. Я пшенительно рад познакомиться. В укрытие, Морти!